Блядь, авария, Ой, ба! Обнаружили большое количество оружия, припасов и готовых к применению самодельных взрывных устройств. При этом дипломат отметил, что соглашение о поставках крылатых ракет, которые заключили США и Польша, окажет самое негативное влияние на европейскую безопасность. Польское министерство обороны сообщило о подписании такого документа. Ох и еблан, пиздец нахуй, пиздец, еблан, блядь. Маршрутка, блядский рот, блядь. Вот дурак, вот дурак.哦，发生什么事了？是那一台车硬要左转，是不是？你有录到？我的行车有录。Твою мать, ты смотри, чё. आई बस एक गाड़ी आई स्टंटच करे Oh, Madò! Cazzo! Mamma mia!